Мне пофиг, я все равно в носу рот вожатым. Я помню всех вас первого дня, когда только вы еще заселялись. И спорили со мной, кто где займет место. Считайте свои родные края. Ты чё, Ань? Ты что? Ты чё смеешься? Муха налетела. А ты 12-й! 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 Смеешься? Все, я просто шутку вспомнила. Колобок повесился. А скажи про майонез. Майонез? Нет. Да, съел. Когда съел пачку майонеза? Ой! Можете нас поддержать, ваши вожатые когда-то на протяжении этой смены поддерживали вас. Ногой поставь. На дискотеке же очень часто бывает, что я уверена, что песня... Я не дура. Что? Меня ничего не добавили. Мне посмеяться нельзя. Мне плакать надо. Реально, что ли? Да. У нас что, все это... Никто не умер. Да не умер никто. Че я плакать должна? Меня на кровать не насрали, в рот не насрали. Плакать я не должна, чё? Ну, типа, ну у меня в камерах это все останется, в мыслях останется. С чего я должна плакать? С чего? Меня ж не убивать, меня ж не смертную казнь везут, я не знаю.